на скалатиям сколотивцы центр смещается играет на замятина замятин скрытая передача на скалатия костя борется но мяч теряет можно контратаковать Поживочка. два в один выход Поживочка нет отпустил мяч Александр и будет положить сразу на скалатия можно пробивать скалатин нет у нас лучшее решение на набегающего гол Артема Головня Гепарду надо отыгрываться. Мы ведем нашу трансляцию со спорткомплекса «Пионер». Встречаются команды «Вивакап» и «Гепард». После первого тайма минимальное преимущество у команды 1-0. И, в принципе, по игре есть преимущество у Вивакап тоже минимальное. Хипарта огрызается и порой очень опасно. А вот он момент, сейчас становится 2-0. Головень отдает передачу на замятина. Великолепно было сыграно. Была, но мне казалось, что он был. Передача. Дупли, дупли, стоит корпус с угловой. Ну, составы у нас. Те же четверки, вот две первые четверки. На паркете можно контратаковать. Панасенко очень дрезвый второй тайм. Начался. Панасенко пробивает и свои ворота срезает мяч. Филипп Таркин. Пытался он выручить. Васильев. Прессинг идет. Литвинов жестко играет. И чисто. А как здорово, Пугач здесь убежит. Он это я знаю точно. Выход один на один. Пугач забивает. Но я отмечал Евгения Пугача. В первом та. как по мне, Андрей Шевченко очень индивидуально сильный игрок. И, ну, не знаю, Виталий Одегов знает, почему он сидит на замене, я лично не знаю. Ну, как бы, я и не сужусь рассуждать. Пугач, снова Пугач. Пугач, попытка обыграть Петренко. Мяч отскакивает к Васильеву. Васильев забивает пятый гол. Ну, где мяч пролетел, я так и не пойму. <плодисменты> момент удара. Я понял. Ну и вот Васильев в ней не разобрался, так сказать. сайшов Мартышев. Мартышев уже появился при розыгрыше пятого полевого. Ну у Дмитрия хватает опыта. Может он принести пользу. Положий. Не пробивает. На Васильева. Васильев. Терентьев. Убирает его Великолепное исполнение от Терентьева. Илья... Звездочка Харьковского футзала, и я не удивлюсь, если он по окончанию сезона окажется где-нибудь в команде Экстралигии и пойдет по стопам э, э, Станислава Маспана, э, не прошу проща, Владислава Маспана и э, Данила Абакшина, которые неплохо себя проявляют в урагане. Ну а тем временем, пока я вам это рассказываю, Терентьев завергает еще один мяч, поражая пустые ворота. Сейчас... Нарушение правил. Нарушили правила на Руслане положим. Об этом сигнализирует Сергей Ващук. Мяч должен покинуть пределы площадки. Неужели Васильев и Терентьев этого не знают? Четыре секунды, и мяч переходит к Гепарду. Передача, передача. Дуплей все-таки забивает этот гол. Разверно была хорошо.